друзья всем привет с вами как всегда я мира крутой и сегодня я приготовлю для вас новый фильм под названием родительское собрание ставьте лайки подписывайтесь на канал но ну, а мы приступаем так сегодня я пришла на родительское собрание я же надеюсь, ты там хорошо учишься э, да хорошо хорошо ну ладно я пошла ну ладно ладно мамы дома нету можно и поиграть в телефон Так, зараз поіграю там в якісь ігри, треба тільки його дістати би все. Так, ну як мій там син учиться? Хорошо? Та єсли б, він ругається з вчителями на уроках, орен, прям все робить, все наоборот, не пише, розмовляє з другими однокласниками, їм мішає ще до бабок. Коротше, ваш, з вашим шином треба поговорити. Ну ладно, я обязательно поговорю. Так, сын, почему у тебя одни двойки? Что тройка пос последний контрольный? Ты ругаешься с учителями. Тебе что, не учили, что так делать нельзя? Ну, мама, это ж просто, просто двойки. Все, молчать. Ой, мама, куда ты забрала мой телефон? Я вижу, тебе весело здесь играть. Мама, зачем ты забрала мой телефон? зараз тебе будет еще веселее играть. Мам, что ты делаешь? Мам! Мам, что ты... Мой шанс убежать. Я еще твой компьютер забью. Фух, фух. Мальчик, почему ты такой напуганный? Отойдите от меня, я вас не знаю вообще. Ну, почему ты такой напуганный? Да знаете что? Моя мама пришла с родительского собрания, взяла, разбила телефон об стенку, так еще к плюсу мне угрожает. Ну, я понимаю, там просто наругать, но ну, такое делать, это уже нельзя. Да, так я об этом, а где ваша мама живет? М -м -м, ну, там сзади меня. Походу, она идет до вас. Так, сын, с кем ты тут разговариваешь? Сколько я тебе раз говорила, не убегать дома. Ты что себе позволяешь? Подойди от меня. Так, я вижу, вы здесь сыном неправильно размовляете. Разбили телефон его об стенку. Это что такое? Да ты вообще кто, что мне запретить размовлять? Ты кто вообще такой? Я, а по мне не видно, я спецназ. Круче полицейского, поэтому давай мне тут не угрожай. У меня пистолет. Поэтому давай, давай, не угрожай. Короче, если ты будешь так же само продолжать ради на своего сына, разбивать его телефон, то тогда мы вас решим без родительских прав. На следующий день. Так, сын, у вас сегодня контрольная работа будет, то приготовься, пожалуйста, к ней. Да. А если приготовишься? Да. Ладно, я пошла. Так, мама пошла в магазин. Можно будет поиграть чуть-чуть и приготовиться. Спустя полчаса. Блин, уже полчаса прошло. Ч ⁇ мама так долго нет? А, ну, Маша говорила в магазин, а потом еще куда-то пойдет по справам. Ну ладно. Все, мне надо уже приготовить контрольную. Ну что ж, я вам могу сказать. Контрольная работа. 3 балла. Как три? Я ж все на напи... пять написал. Ну вот этого не может быть. Это какая-то ошибка. Я готовился, знаете, сколько? Два дня. Два. Ну, все вот, равно. Контрольная работа. Два балла. Я готовился, я все изучал, этого не может быть, там все правильно написано. Я сказал два балла, что ты читателя разбавляешь? Ну, два балла, ну ладно. Я вам еще покажу. Сын, я пришла. Сколько у тебя там контрольная работа? Да. В мыслях согрешить, чи не согрешить. Сказать пять, чи сказать два. Ладно, не буду согрешать. Контрольная работа два балла. Что? Ну все. Дай мне свой телефон, вонючий. Мам, что опять? Тебе же сказали, тебе без родительских прав. Да мне пофиг на эти родительские права. Получай. Мама, что ты наделала? Мам, что ты наделала? Ты мне дом разрубила. Мне пофиг молчать. На, как можно было по двойку получить. Ну все, я даже скажу твоему полицейскому. Эй, подожди, я хотела сказать, ты молодец. Я пошел. Эй, полицейские, вы меня помните? Ну, конечно, как можно забыть такого хлопчика с такой мамой? Что такое? Короче, эта мама опять за мной раздевается, Она опять разбила телефон от стены, поломала даже кровать теперь. И орала на меня, и избивала. Ах, вода не годится, ну все. О, походу вода снова иде. Что я, я избивала своего сына, поломала кровать. А знаете, он двойку по контролю не получил. Это всего лишь одна двойка, какое вы право имеете. Я там понимаю, просто накричать. Но так поступать. Замолчу меня револьвер. Ай, черт, что вы себе позволяете? Ну все, я вас зараз дам. Получайте. Ай! Ну все, как я поняла, с пистолетом бесполезно решать вопросы. С уже полезно. Что, что вы себе позволяете? Вы какая-то маньячка, не баба. Все. Теперь сдувайтесь. Я вас решаю без родительских прав. Конец. Подписывайтесь, лайки, ставьте лайки. Подписывайтесь на мой канал. С Крутой. Всем пока.